So I'm not in the dirt zone. Where the guy's filming from is out though. It can frontal easier on you. So that is that balance. So like I said, I just let the trimmers out. If you change the trimmer angle to be a little bit steeper, it makes it. Никого. Воскресенье. Сегодня 10. Я скоро на высокий тренинг, сегодня самостоятельно. Вот так вот. С Валбриса заказал балаклаву, думал будет холодно, ветра, полеты. Блин, у нас сразу наладилась погода. Потом начинаются дожди. Так. Все уже готово. Все, доехал, топаю. Сегодня будет жаркий день. Класс. На старте один сегодня. Жарко. 15 градусов, даже на солнце будет больше. Буду сейчас курточку снимать. Параплан в ожидании. Сейчас оценочку погоды. И надо начинать тренить. Вода чистая. Абсолютно. Погода на местности очень важна. Вот сейчас порывистый немного ветер, затихает, увеличивается немного, надо подождать. Опачки, опа. Подвесочка, родная подвесочка. Вот так. Погоды. Усилился, но я потренил часок примерно в среднем. Так что как-то так. Блин, усиление прям юго-восток. Но погода у нас сегодня прям полностью разделся. Жара стоит. Вообще неимоверная. Мошки тут вот они заедают, собаки, блин. Ну что хочется сказать. Ожидаю погоды, блин. Ветер усилился. Людей много ходит на высоком. Ну, меня прям сдувается там с этим крылом порядком нормально так. Несколько раз скинуло меня. Ну, ветер с моря самое главное. Классная погода. Даже, наверное, подзагорю сегодня. Сибири рассуждать о погоде не приходится сильно, поэтому оделся очень тепло. Честно, очень жарко, прям вообще сейчас потеплело, такси вызываю, еду домой. Жара, ну с утра было прохладно, но одеваться надо проще, короче. Надо выйти к месту, где заберет такси. О нестандартном. Нагрузил крыло хорошенько сегодня, прям прочувствовал, развернулся и нагрузил прям к земле. Прям даже 3 раза подлетел, подбрасывал, но неплохо потренировался, неплохо. Конечно, усиление ветра и то, что я один, немного, как говорится, страхово, но нормально. Для опыта это хорошо, чувствую крыло. Навыки не потерял, пока была непогода, пока был сильный ветер. Так что все отлично, все в порядке. Сейчас такси подъедет. Поеду домой.